Итак, друзья, Honda SH 150, та, которая приезжала на замену ремня и роликов. Сейчас вот случился вот такой казус. Появился конкретный стук. Возможно, был и тот стук, но только он... ну тогда работала хорошо, она четко, тихо, ровненько работала. Ну а сейчас уже есть стук. Сейчас заведу, продемонстрирую. Ну, только, конечно же, на пару секунд. Тормоза нужно нажать. Вот такой стучок. У меня предположения такие, что вот этот кулачок, который регулируется, болтик, регулировка клапанов, конечно же, если он здесь есть, я точно не знаю, может быть, я ошибаюсь, но обычно вот в старых SH-ках была проблема, что этот болтик, он на конце такой, как шапочка идет. Вот эта шапочка, она разваливается и начинает стучать. Увидим. Ну, Ростислав, конечно, испугался и сказал, что у меня, наверное, цепок оборвался. Я говорю, если бы у тебя цепок оборвался, то ты уже не завел бы ее и вообще бы не ехал. Все, он бы заклинил бы. Разбираем. Так не должно быть. Походу, натяжной башмак, да, успокоитель, скажем так, еще он называется. Он ходит вверх-вниз. Так не должно быть. Походу, проблема в натяжителе. Он сломался, или же он, когда вот входит вниз, он стопорится там на таких делениях, шлицах. Мне кажется, что-то случилось с ним. Ну, его нужно открутить и посмотреть. Ну, а чтобы открутить его, нужно снять инжектор, дроссельную заслонку эту. Что мы сейчас и сделаем. Снял я натяжитель, скорее всего, проблема в нем. Смотрите. Он должен сразу же вытягиваться. Здесь должна стоять пружина. А он вообще не фурычит. Сейчас разберем, увидим. Опа. Пружина обломалась. Обломанная пружина. Видите, вот этот край, он здесь должен быть вот так вот зафиксирован. Ну вот кусочек, видите? Вот так. В принципе, можно это все дело сделать, но, наверное, лучше бы заказать. Можно и сделать, согнуть это все дело. Наверное, попробую его согнуть. Оно намотано вот сюда. Вот видите, какой механизм здесь червячный такой. Проблема в этом. Еще нужно проверить, не сбилось ли метки
не сбился ли распредвал относительно коленвала. Это тоже нужно проверить и потом поставить натяжитель. Друзья, вот в принципе восстановил я. Подумал, что здесь ничего такого особого, поломки особой-то нет. Просто пружинка укоротится там на каких-то там 2 сантиметра. Ничего страшного в этом нет. У нее есть все равно запас, потому что можно просто сделать на 2 витка больше, затянуть ее, и тогда все будет нормально. Вот смотрите, я вот отпускаю, видите, все работает. Вот, отпускаю, работает. Она стопорится, это вы все знаете. Если до упора, вот так, чтобы можно было нормально одеть цепь и натянуть ее. Все работает. Вот захват. Поставил стопорное кольцо обратно. Все, обратно не идет. Значит, что еще осталось? Сейчас проверить распредвал, нормально ли он стоит, и потом можно закручивать. Еще хочу показать там дроссельную заслонку. Она там загажена пылью, ужас. В общем, туда проходит мусор, пыль, несмотря на фильтр. Ребята, немножко шокирован я. Так, значит, стал я откручивать свечку для того, чтобы выставить верхнюю мертвую точку. Вот, и сверить ее с метками на распредвала. Значит, снял я насвечник. И вот такая вот ситуация. Я думаю, вам всякие слова, наверное, излишни. Все остальное осталось на свечнике там. Нужно сейчас вынять его. Конечно же, проблем. Вот эта проблема тоже была и с натяжителем. Я вообще не знаю, как он с этим нормально ехал, работал. Нету хорошего контакта. Это вообще трэш. Вынял я вот эту резьбу. У меня, значит, свечки новой нету так резко, чтобы поставить. Но есть вот бэушка. Я сейчас подберу что-то более-менее подходящее и в хорошем состоянии и закручу. По распредвалу и по коленвалу, значит, верхняя мертвая точка выставлена, и вон метки. Сейчас покажу. Вот метка на распредвалу и вот метка на постели. Они совпадают, и можно сделать вывод, что не прокрутила на коленвалу цепочку. Так что можно закручивать натяжитель, закручивать крышку клапанную, закручивать свечку и пускай едет. Но свечку я все равно закажу новую, оригинальную, чтобы он не ждал, просто будет ездить себе на работу. А свечка, когда придет, то заедет, перекрутим ее. Вот, не знаю, может быть, заказать этот натяжитель, хотя я думаю, что уже смысла нет. Он будет работать без проблем. Вот такие вот дела. Друзья, посмотрите, в каком состоянии дроссельная заслонка. Это просто ужас.
Сейчас все помою. И уже буду ставить. Вот что я вытер в впускном коллекторе внутри. Ребята, это просто трындец. Это просто кошмар. Сейчас, наверное, туда очистителя и компрессором продую. Ужас, ужас, ужас. Что там в поршневой, я представляю. Итак, друзья, хочу еще перед закрытием крышки померять зазоры в клапанах. Вот. Насколько я помню, по мануалу вроде бы должно быть верхний 0,10, а нижний 0,25 или 24. Вот. Так, 0,10 возьмем. Впускной. Залазит нормально. Так, давайте 0,15 проверим. 0,15 уже не лезет. Ну так, не лезет, значит отлично. Где-то, значит, зазор 0,12, 0,13. Пускай будет, это нормально. Теперь нижний выпускной 0,25 или 0,24, 0,25 возьмем. Вот. Пролезает. Еще есть люфт. Так что нужно уменьшать. Ну вот, в принципе, уже не залазит с такой легкостью. Значит, там где-то 24-23. Отлично. Вот такое приспособа у меня. Прикольная, очень удобно работать с ней. Все, теперь можно закрывать крышку. Подобрал я свечку, не знаю какого она состояния, но вроде бы как искра идет, все нормально, синяя, не пробивает, ну как бы на первый взгляд. А там увидим сейчас. Все, одеваю. В принципе, больше ничего не нужно делать, кроме как нажать на кнопку старт. Все подключил. Ну что, пробуем. Тормоза нужно передние зажать. Ай-яй-яй. Наверное, скорее всего, я залил впускной коллектор очищающей жидкостью. Ну и, наверное, вот так он сразу не завелся. Ну все, вроде бы сока-то такого нет. И не может быть, потому что уже самую главную проблему мы устранили.
сейчас еще проверю, какой там уровень масла. И тогда, в принципе, можно звонить Ростиславу. Ну, еще заведем. Вот так неудобно, нужно зажимать. Ну, просто камеру держу в руках. На этой позитивной ноте мы закончим. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока.